как в Германии говорят, Петри Хайль. Червей жалеть не будем. Дело такое. Насаживается просто. А теперь на удачу. Есть. Думаю, голавль. Проверим. Есть голавль. Голавль. Красавец.
24 сантиметра, 23. Замечательный. Пошла поклевка. О, мелкий, наверное, рвет. Оба, есть. Есть. Небольшой. Кстати, в ручье перенаселение. Говорят. Головлей. Значит, будем брать. Эх. Вот так, он уже в сетке. Ну, видим. Вот он. Головчик. Вот она, ребята. Не знаю, успел заснять, нет. Вот она, красавица. Настоящая ручьевая форель. Сидит на перекатах. Повезло. Повезло. Так, идем еще один заброс. И да.
Оделся по-легкому сегодня. Думал так на полчаса уже. Так. Небольшой голлавчик. Небольшой голлавчик. Как бы не сказать, стандарт. Вот он. Вот он. Вот поход сегодня на рыбалку. Форель и 4 головля.